Погадаем на цыганском оракуле. Предсказание, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Итак, что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Ну чего, моя хорошая? Во-первых, идут к тебе сюрпризом какие-то деньги. Деньги, выигрыш, материальное благополучие какое-то. Неожиданным для тебя сюрпризом эти деньги придут. Хорошие деньги, хорошее вознаграждение, возможно, какая-то поддержка материальная, финансовая или протекция для тебя выгодная. Но учти, на пороге у тебя стоит какой-то враг, какой-то злоумышленник, что затеял человек. А человек хочет тебя вовлечь, тут, скорее всего, ну как, напоить, понимаешь, как напоить и использовать. Напоить и использовать, чтобы ты потом его ждала, этого человека. Слушай, вот на пороге какой-то обман.